Никто не говорит о том, как одиноко выживать. Ты прошел через то, с чем большинство не справилось бы. Молча сражался в битвах. Поднимал себя, когда никто не замечал, что ты упал. Продолжал идти, даже когда каждая часть тебя умоляла остановиться. Люди называют тебя сильным, как будто это комплимент. Но они не видят, какой груз эта сила оставила на твоих плечах. Вот что касается выживания, оно не всегда похоже на победу. Иногда это шрамы, которые никто не понимает.